будете ли вы иметь всегда то, что вам жизненно необходимо? Да, знаете, каждый день это будет, и вы как бы даже не будете, может быть, иногда понимать, что это именно то вам и дано, что вам нужно. Ну или как будто присытитесь этим. Но это вас будет радовать. Да, вы будете прям знать, что вот это такие дары вам даны не случайно, они Богом даны, эти дары.